Приблизь ко мне. А вот и липа, красотка. О, смотри, тут веночек. Смотри. Ладно, бабушка. Ага. Ого, у тебя дело, что вся обосрала. Вот как вкус детства. Ага, Манюнечка, кушай. С тренировки с мало идем. Решили застрять. Поесть шелковицу прямо с дерева. Мы в том году с Томилой сюда приходили, или в том, или в позапрошлом даже. Рвали в баночку. Красота. Смотри, какая. Да. Кстати, мы тоже сюда в детстве приходили к этим деревьям. То есть эти шелковицы жили еще по тем временам, когда я еще была маленькая. А мне уже в этом году 50. То есть... накрасила, видно? А ну-ка. Чуть-чуть. Дай посмотри. Мы тоже, кстати, шелковицей губы красили. А здесь очень много шелковицы нападало. И румянки, давай. А у нас в Днепре, короче, да, не только в Днепре. Но я сейчас за Днепр расскажу. У нас возле дома тоже растут шелковицы. И был момент, когда я видела, они падают шелковицы и начинают бродить. Шажара. Ну, некоторые ходили такие, пьяненькие чуть-чуть. А слоны в природе, чтобы вы понимали, собирают фрукты, зарывают их, не знаю, в листья или в что. Они знают, когда они бродят, а потом эти фрукты едят. И ходят пьяненькие тоже. Ты не бей по руке, когда снимают на ту руке. Чуть-чуть есть. Так что, когда природа такая щедрая, нужно ее любить и уважать. Гляньте, какая красота. Томила уже макияж сделала себе шелковицей. Зачем далеко ходить? Зачем тратить деньги на косметику? Да, Томил? Если все в природе, в натуральном. Можно? Ну, вы гляньте на эту красоту, гляньте. Вы посмотрите на эту красоту неимоверную. Просто усеяна. Красота. Кстати, видела в ТикТоке, сделали рецепт. Нарезают лучок на зажарку. Начинают жарить. Вот, добавляют белую шелковицу. Продолжают такой до золотистого цвета доводить все. И взбивают яйцо. Заливают яичница с шелковицей и луком. Я говорю, должно быть очень интересно. Необычно, во всяком случае. Так что, яка вкусняха. Я красную хочу взять. Какая прекрасная. Смотрите, вот все дерево усеяно. Просто. Боже, какое оно умничка. Говорю, мы детьми были, лазили здесь. Это вообще, я вспоминаю, сколько поколений выкормила не только эта шелковица, а еще много разных фруктовых ягодных деревьев и кустарников. Это просто, это неимоверно. Какая прекрасная у нас природа на нашей земле. Моя внучка подтверждает. Банана есть? Ага, есть чуть-чуть. Отсюда на экране посмотри как. Сама посмотри. Ага, да, вижу, видно. Ну, кстати, у меня пальцы, ну, тоже красные, смотри. Прям как помада. Сейчас еще раз. Класс. Ветки аж опустились вниз от тяжести, представляете? Тут килограммы. Я возьму вот такую. Смотри, какую я возьму. Ну, белая тебе не сделать ничего. Не, белая очень кислая. Тут столько килограмм. Да, безвкусно. Вот и Смотри, помада. она по центру. Вкусняшка. Неймовірно.
Дуже смачна шовковиця. Мы тут уже заселись. И корыстно. Гляньте, ну посмотрите, мы под зонтом, мы под шелковичным зонтом. У нас перед окнами живет шелковик, то есть не шелковица, а шелковик. Прекрасное дерево. Юля, ты посмотри на этого красавца, это жучок, смотри какой интересный. Где? А вот стоит, сейчас стоит, ползет. Не знаю, будет его видно, не будет. Что моя племянница прививает к нашей внучке. Она и так любит природу и животных. И не боится, что самое интересное. И мы прививаем любовь к животным и к природе. С детства. Это нужно делать всегда с детства. Какая будет ваша реакция по отношению к кому-либо или к чему-то из животных? Я помню, Такая мы будет тут реакция у детей. В детстве лазили на дерево. В детстве здесь? Где-то Покажите. года 2 назад. Боже, какая... А что смешно? Не, действительно, бабушка, что ты смеешься? Все нормально, все в норме. Все в норме. У нас сейчас была тренировка, и сейчас мы с Томилой часа через 3 идем на стадион моей школы, когда я ходила в школу. А, 35-я школа. Да. Ты хочешь залезть? Я ж потом тебя не сниму, Томилыч. Она высокая сейчас пока. Томила хочет залезть. Ну попробуй. В том году у тебя не получалось. Подожди, сейчас надо как-то это сделать. Получится. Значит, ждем следующий. Пошли. У нас сегодня еще тренировка на роликах. У нас тренировка сегодня на роликах. Мы идем с ней в мою школу весла. Давай, зайчик. Не, ну ты не собирай, мы маме, если что, потом соберем. Надо с бутылкой выйти или с чем-то. А, хорошо. И пойдем тренироваться. У нее будут роликовые, а у меня для моего канала. Мой контент будет, да. Новый, который я открыла. Для себя любимый. И для всех, кто хочет подписываться, тоже будет любимая. Так что, вот такая красота. Моя дитина, он. Гляньте, какое дерево прекрасное, здоровое, боже. Я говорю, да, это места моего детства. Места моего детства просто прекрасные. Я сегодня проезжала со своим кумом, ехали по тем местам, где я очень давно не была, наверное, с детства. И вот вижу это все место и думаю, ну, и вот район тут, по которому мы ехали, у меня какие-то такие чувства начали всплывать. Понимаю, что ощущение детства, но визуально, конечно, там много что изменилось, но все равно такой вот как бы скелет остался, основа. Вот так и в жизни, как говорится. Поэтому как-то так. Тоже красиво. И вот смотрите, тут какой-то цветочек. Это уже остатки роскоши. Гляньте, цветочек. Идем-то, милочка, идем. Видите, цветочек? Это ж как ее, господи, я забыла. Там где акация. Да. Вот здесь белая была акация, уже все. Ну, короче, якось так. Так что, ну так вот.